بسم الله الرحمن الرحيم. Именем Аллаха, милостивого, милующего. ويل لكل همزة لمزة. Горе всякому хулителю и обидчику, الذي جمع مالا وعدده. который копит состояние и пересчитывает его, يحسب أن ماله أخلده. думая, что богатство увековечит его. كلا لينبذن في الحطمة. Но нет, его непременно ввергнут в огонь сокрушающий. وما أدراك ما الحطمة. Откуда ты мог знать, что такое огонь сокрушающий? نار الله الموقدة. Это разожженный огонь Аллаха, التي تطلع على الأفئدة. который достигает сердец. إنها عليهم مؤصدة. Поистине он сомкнется над ними في عمد ممددة. высокими столбами.